Здорово, мужики. Короче, Ford Sierra 1.8 двигатель, был стук в двигатель, ну как обычно, я там снимал видео, потом стало еще хуже. Оказалось, настроил клапана, и вот этот цилиндр, клапан, какой он там получается, я знаю, точно не знаю, резьбу сорвало, получается. Сейчас я вам покажу. Покер тоже вот такой, выработка уже сильная. И как бы из-за него стука. Попробовал подложить там что-то, какую-то ремишку там закрутить. Ну, закрутил вроде туго, но поставил крышку. Завел, машина работает без стуков, но газанул немножко, выскочила опять. Короче, фиг его знает. Он купил пружинку, надо мечик. Мечик надо на 17, 1.25 резьбой. Ну, попробую сделать, если нет, потом скину видео. Еще есть мотор, но мотор ставить там 2.0 инжектор. 5 блок проводку надо перекидывать. Попробуем. Все, всем пока.